Если бы еще немножко меня бы не было, ну, я что тут проходил и пошел в хату, до жены, а, жену начала трусить, потому что у нее уже истерика, когда кабы появляется, вот это все, она начинает трусить, и пошел, успокаивает. И сел возле нее, и в этот момент Вера смотрит телефон и говорит, летят еще один каб, и прилетел, остался боссой, голый. Без дома, без машины, без ничего. Чудом спаслись. Все повыносило, все повыбивало, и двери, и окна, и туда, аж до кухни, и веранду, и аж туда, аж в сад. Не сюда попало, вот это все в крови было. Полная голова стекол. Все там и зеркала, и посуды. Ну короче, все в дребезги. У меня мама позвонила, что дом разрушен. Я, конечно, говоря, когда увидела. Я единственное сказала Господу Богу спасибо, что моя мама осталась жива, потому что в тех условиях, в которых она находилась, ну выжить это реально просто чудо. Она со мной разговаривала по телефону, и уже спасатели шли их доставать, они разблокировали дверь. Мы приехали, им уже оказали первую помощь, вещи вынесли, лекарства. В общем, я благодарна всем, кто в этот момент оказался рядом ночью в такой тяжелой ситуации, и нам очень помогли.